Всем добрый день! Сегодня мы с Марией Ковалевской покажем, как мы разучиваем гаммы во всех разновидностях, в прямом движении, в расходящемся движении, аккорды, арпеджио и хроматические гаммы. Пожалуйста, Машенька. Дальше аккорды, пожалуйста. Короткие арпеджио помедленнее. Хорошо. Следующий вид у нас длинные арпеджио. Так, пожалуйста, последний вид у нас хроматические гаммы. И гаммы расходящиеся. Хорошо, спасибо большое.